Многих современных родителей беспокоит эта игрушка под названием телефон. На самом деле это как современная болезнь. Это многие врачи, ученые даже приравнивают телефонную зависимость к наркозависимости. То есть настолько наши дети, они погружены там, они живут там, в цифровом онлайн-мире. Часто родители спрашивают: Асхат, вот как отучить ребенка от телефона? Я хочу в первую очередь донести до родителей, что нужно смотреть на этот вопрос по-другому. В первую очередь нужно принять ответственность за то, что ребенок подсел на этот наркотик. Кто дал этот телефон своему ребенку? Не какой-то Дедушка Мороз, который прилетел на крышу и спустил это по дымоходной трубе. Поэтому в первую очередь нужно принять ответственность за то, что именно мы, родители, подсадили ребенка на этот телефон. Когда ребенок был маленький, говорил: папа, мама, давай поиграем, давай побегаем в догонялки, в прятки. Мы говорили: возьми телефон, иди поиграй или посмотри мультики. И таким образом мы сами приучили его к тому, чтобы он проводил свое время здесь. Потому что у нас не было времени, потому что мы были заняты, потому что у нас свои дела. Поэтому в первую очередь ответственность на нас. Когда мы возьмем ответственность на себя и осознаем, что именно мы подсадили ребенка на этот телефон, мы уже по-другому будем работать с этой проблемой. Мы не будем обвинять ребенка, говоря, что ты плохой, ты сидишь в телефоне, убери его. Мы будем думать, как его теперь отвлечь, как исправить свою ошибку, как замотивировать и вдохновить ребенка на живой мир, не онлайн, а офлайн. Мы будем думать, как бы с ним поиграть, как бы уделить ему время, внимание, чтобы реальная жизнь была ему интереснее, чем виртуальная. Это первый момент. Второе, что я хотел бы сказать родителям, которые обеспокоены проблемой телефона. Когда ребенок с детства видит папу и маму, который сидит часами в телефоне, знаете, какая мысль возникает у них в голове? Мысль, что, наверное, телефон — это самое главное, что есть в жизни моих родителей. Возможно, появится мысль, что папа с мамой любят телефон больше, чем меня. Что мы делаем, когда мы просыпаемся рано утром? Кому мы бежим в первую очередь? К ребенку или к телефону? Чаще всего мы тянемся к телефону. Кому мы уделяем время? Мы целуем ребеночка, обнимаем и смотрим, ждем, когда он откроет свои глазки? Нет, мы проверяем сообщения, Инстаграм, да, WhatsApp свой. Целый день. Кого мы носим на руках? Кого мы убаюкиваем, ласкаем и держим? Телефон. Телефон в нашей жизни 24/7. Больше, чем наш ребенок. И, конечно же, у ребенка может появиться мысль, что телефон — это самое главное, что есть в жизни каждого человека. И что родители любят телефон больше, чем меня, ребенка. И поэтому, когда ребенок вырастает, и у него появляется первый телефон, он думает: наконец-то теперь и в моей жизни есть то, что является самым главным, что я буду тоже любить больше всего на свете. И все. Он привязывается к этому телефону, и оторвать его уже очень сложно. Поэтому, пожалуйста, не надо травмировать детей, ругая их за эти телефоны и компьютеры. Возьмите ответственность на себя, начните их вдохновлять реально жизнью, играя с ними, общаясь, занимаясь какими-то полезными делами. И самое главное, покажите пример. Перестаньте зависать в этом телефоне. Перестаньте бежать к нему, просыпаясь рано утром. Перестаньте держать его в руках, когда вы кушаете за столом вместе со своими детьми. Перестаньте трястись над ним и бежать по каждому звонку. Если вам позвонил человек, и вы играете с ребенком, поднимите трубку и скажите: алло, я сейчас занят, перезвоните попозже, и играйте с ребенком. Но пока что у нас происходит по-другому. Мы играем с ребенком, звонит телефон, он говорит: ребенок, малыш, я занят, я поговорю, потом доиграем. Что мы тем самым показываем? Мы показываем, что это для нас важнее, чем ребенок. Давайте поменяем все. Давайте расставим приоритеты. Это всего лишь предмет. Это всего лишь средство общения. Ничего страшного, это сообщение в WhatsApp подождет. Давайте уберем и уделим внимание своему ребенку. Покажем ему, что он важнее, что он для нас главнее, что он у нас в самом первом приоритете находится, а не эта игрушка. Тогда есть шанс, что что-то изменится. Что ребенок перестанет зависать сутками в этом телефоне. По-другому, я думаю, не получится.